Здравствуйте! Сегодня побеседуем о огне в походе. Суть-то в том, что некоторые из вас смотрели уже ролики, как я прошлой весной плавал и перевернулся в лодке. И с тех пор задумался о том, чего бы мне брать с собой непромыкаемое в виде какого-то огнива или чего-либо. И самое простое, что нашел, водонепроницаемая зажигалка. Здесь застегивается на хомуток с турбиной, перезаправляемая. Здесь одно колечко, значит, служит для того, чтобы вода не попадала в нижнюю часть, а верхнее колечко, чтобы в верхнюю часть. Зажигалку утапливаешь, закрываешь, и чтобы вот сюда вот не попадала вода, ее притягиваешь и захлопываешь. Как бы самый простой вариант. Водонепроницаемая, нормальный вариант. Но если, например, планируется поход длительный, то как вариант я посмотрел, некоторые делают, берут мыло, натирают его на терке, смешивают с бензином и в банку запукуривают. При необходимости разжечь костер, просто любой щепкой зачерпнул эту смесь, зажигаешь, горит шикарно. Я вот приготовил кусок мыла, это для похода, а эти пару кусков надо будет натереть и замешать с бензином, сделать вот этот вот разжиг так называемый. Но вообще, как бы, у меня было время, когда я зимовал на даче, а там было помещение совсем никакущее. И там получается, что когда топишь буржуйку, тепло, ну, относительно тепло. Когда буржуйка остывает за ночь, с утра опять получается та же температура, что и на улице. И от того, что вот это все происходит, перепад температуры, там постоянно все было мокрое. Там пока топишь, вот это все, вся изморозь растаивает, все кругом намыкает, то есть там спички намочить это запросто. И чтобы хоть как-то разжигать, ну там возле буржуйки дрова складываешь, чтобы они на следующую топку как бы хотя бы немножко подсушились. От дров опять же идет влага, выделяется, они пытаются сохнуть. И там постоянная была вот эта вот влажность, которая напрочь все там невозможно было чего-то там. Все бумаги, газеты, что бы вот не приготовил, чтобы вот вроде бы на буржуйке только вот подсушил все. Хоп, перепад температур, все опять намокло. И тогда я изучил этот вопрос и пришел к выводу, что самый оптимальный вариант, вообще, который мне понравился из тех, которые нормальные, приобретается вот такие вот ватные диски, расплавляются в обычном воске, парафине, берется самые дешевые в каком-нибудь фикс-прайсе или он в Бимарте, расплавляется, вот эти вот диски окунаются и поштучно разложил их на бумажку, высушил. И когда высушил, их опять все в одну пачку сложил. И получаются вот такие вот провощенные ватные диски. И при необходимости розжига просто берется один, например, кусочек. Берешь его, расщеперил, его как бы размахрил настолько, чтобы из него прям пух пошел. Вот так. И получается как провощенная вата. И она зажигается даже просто от обычной искры. Вот эти вот черкашами-то, как они называют правильно, кремниевые такие палочки, и из них высекают искру. Некоторые умельцы зажигают вот эту вот вещь просто вот этим вот искрометом. Вот так выглядит. Она не промокнет вообще. То есть ее даже просто можно в воде утонул, вылез, от воды оттряхнул, отсоединил листочек, размахрил его, как вату. Размахрился, и его можно поджигать. Их опять же все не обязательно с собой тащить. Сколько нужно при необходимости, там
примеру, на каждый костерок по одному листику достаточно. Некоторые умудряются вообще использовать половину листика на костерок, некоторые четвертинку. То есть даже при, ну так, при жирном использовании листок на костерок, взял их, например, вот такую вот пачку, да, там десяток штук, на 10 костерков хватит запросто. Вот они некоторые у меня расщепнулись. Вот они выглядят. В воде не тонет, воск всплывает. При необходимости распушается до уровня ваты. А вата загорается от малейшей искры. Либо спичками. Спичками-то загорится уже наверняка. Но опять же, спички могут намокнуть, поэтому, чтобы спички не намокли, я произвожу с ними все те же самые манипуляции. Здесь у меня лежат спичечная фабрика Феска. Их опять же не обязательно с собой все брать. Здесь они у меня упакованы в завощенную бумагу. Делается все просто. Берется коробок спичек, его заматываю резинкой обычной. Можно вот такой резинкой, можно из-под велокамеры взять просто резинку, если у кого таких нету. Замотал, воск расплавил, туда ее бросил, она пропиталась, и из деревяшки воздух вышел, там будет видно, как будто она так пузырится, из нее пузырики маленькие выходят из самой деревяшки. Все, вытащил, расстелил, они высохли, воск высох, когда коробок также туда бросил, он там несколько секунд размочился, все, вытащил, все высыхает, и получается вот такие вот коробочки. При необходимости ногтем сковырнул, а вдобавок вот эти вот потом спички завощенные кладешь обратно, ну уже без резинки, соответственно. И чтобы туда вода не попала, дополнительно можно кисточкой все это дело замуровать, и получается литой коробок без доступа воды. Закрывается, получается вот такие вот упаковки. При необходимости открыл, ногтем выщипнул спичку, здесь немножко защипнул, не обязательно весь черкаш открывать, несколько миллиметров открыл ногтем, раз, зажег, вот эту зажег, костер разжег. Вот у меня еще дополнительно вот такая же упаковочка сделана. Это у меня спички, это кировские, Фаска. Но мне больше нравятся спички индийские, из Индии, как ни странно. Хоть они и потоньше коробочек, если сравнить, можно увидеть, например, здесь 5 и здесь 5. Вот эти 5 высокие, а эти 5 поменьше. Но если сравнивать по спичкам, например, то можно увидеть, какие они тут и вот тут. Здесь красные, здесь обычные коричнево-серые. А вот эти вот спички, так, это у меня Авион кировские. А если сравнить с Феской, то можно увидеть разницу. Вот эти вот вообще мелкие, а эти крупные. Поэтому как бы вот эти вот я, которые беру, они по 65 рублей за упаковку. А вот эти вот индийские 50 рублей за упаковку. Поэтому я предпочитаю взять лучше вот такие, они подешевше, но уже у них наверняка голова крупная и зажигается хорошо. И что хорошо, в отзывах почитал, что вот этот вот черкаш хватает настолько долго, что можно несколько коробков использовать об одном и том же черкаше, и он все равно будет зажигать. В отзывах пишут на эти спички. Поэтому как бы мне лучше надежный вариант взять.
Некоторые берут с собой вот такие вот еще спички из сухпайков. Ну, не сухпайок, а как он, ИРП, индивидуальный рацион питания. Вот такие вот. Ну, стандартный набор. Здесь они у меня просто валялись на даче. И их погрызли мыши. Ну, погрызли в смысле не совсем, но все-таки они вот испортили мне вот эти ИРП спички. Вот. И так как они испорченные, но они все-таки могут использоваться, я заказал заказ и сегодня забрал. Вот такие взял. Ну, как бы для пробы вообще посмотреть, как они себя будут вести. Вот такие вот спиченки. Написано 20 штук. 20 штук вижу. Вот такие вот. Ну, я так понимаю, они вот по такому же принципу. Вот такие же спички, только с зеленой головой. Все-таки мне как бы, не знаю, качелит вот такие вот спички покупать. Они шибко дорого. Вот такой вот коробок получается что-то около 50 рублей. То есть за эти 50 рублей можно взять упаковку вот таких вот спичек или один коробок вот таких вот спичек. Как бы я все-таки больше склоняюсь вот к таким спичкам, но обработать их, чтобы они были завощенные. И дополнительно взять ватных дисков, чтобы их тоже завощить. И как бы вот в связке вот это и... Где у меня ватные-то диски-то? Завощенные. Вот это. Как бы вот эта вот связка, она самая оптимальная, по моему мнению. И самая бюджетная получается. Потому что все остальное, оно намного дороже. И опять же взял для пробы. Как бы я такими еще ни разу не пользовался. Но так как я уже полез в раздел спички, то думаю, надо будет как бы изучить этот вопрос более глобально. Так, вот такую вот штуку мне прислали. Она больше похожа на вздутую ДВП. Вздутая ДВП. Пишут в отзывах, что она очень хорошо себя ведет. Не знаю. Но как вариант, я думаю, ее также в воск окунуть, просмолить, как говорится, чтобы она не намокла, даже намека чтобы не было. И кисточкой заодно ее воском также натереть, чтобы с нее вообще вода стекала. То есть она может быть сама по себе-то и пропитана, но если ее протереть, оно будет надежней, я так считаю. И опять же, вот эта вот штука, она тоже что-то рублей 50 или 60 ли стоит. Ну, как бы накладненько, я бы сказал, накладненько. Оно бюджетно-то обойдется сделать что-то побюджетнее, чтобы не так дорого. Потом по акции посмотрел, вот такие вот спички. Они стоят что-то рублей 80, что ли. Здесь их сколько? 20 штук, 80 миллиметров. Но они, по сути дела, вот такие же. Вот эти вот, по-моему, что-то рублей 50 или 60 ли. А вот эти вот, так-то по умолчанию, они 120 идут. Но что-то по акции, что ли, 80, что ли, они были. Вот такие вот спички. Так, а их тут я сейчас посчитаю. Так, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 штук. Опять же, я такими не пользовался вообще. Я их впервые в жизни держу в руках. Но думаю, а что если их тоже обмакнуть в воск? Будет ли с этого толк или нет? Или лучше, как говорится, не испортить? Потому что как бы спички-то написано, что они горят и в воде, и на ветру, но как бы процесс горения это идет. Но если, например, на ветру их зажечь, их просто ветром будет пламя сдувать, и от них можно ничего не поджечь. То есть как бы процесс сам химический пройдет, а толку от них может и не быть. Вот.
Вот взял еще индийских, тех же самых спичек. О, с курицей. Перу-перу. Ну, я не знаю точно, что написано. Может мне их начать коллекционировать, коробочки спичечные. Вот. И дополнительно, также там было по акции, тоже что-то рублей около 60, что ли. Вот такая вот пластина. Пишут, очень хорошо от нее запаливать разные эти вот, как они называются, стартер для угля. Ну, то есть вот эту вот штучку отламываешь, поджигаешь. Я так понимаю, она по принципу вот этих же спичек то же самое происходит. Отломил, зажег, она там пропитана какими-то веществами, типа вот парафины, воски, может быть какие-то химические вещи такие. И по одной штучке также зажигать. Но я думаю, их тоже окунуть в воск или даже просто целиковую всю пластину, ее всю обмазать воском, чтобы она не промокла. Вот. А также вот такие сухие горючие продаются. 150 грамм за 90 рублей. В красном магазине ВИ. Вот взял вот такую упаковочку. Я как бы сухими горючими-то вообще не пользовался. Ну, за исключением тех случаев, когда в ИРП они попадались, там 3 штучки и таганок. Но опять же, они настолько как бы, ну, специфичная вещь. Но опять же, на ней разогреть, например, чего-то там вскипятить, разогреть можно, да. Ну, кому как. И самое главное, когда я смотрел канал дяди Вити Рогова, там, ну, еще давным-давно, еще во времена, когда был «Мой мир» в Mail.ru, и там он показывал ролик, когда один джентльмен, с ним вместе пересеклись, они где-то там на каком-то или острове, или где-то на берегу. И там вот этот джентльмен очень рекомендовал брать с собой оргстекло. Говорит, если вы где-нибудь увидите, валяется, лежит оргстекло, обязательно, прям вот остановись и возьми оргстекло. Он очень, говорит, хорошо сжигать оргстеклом. Даже просто обычными спичками зажечь, если оргстекло, и оно покапает на какие-либо там деревяшки, на чего-либо, и оно намного быстрее разгорится. И вот этот джентльмен-то, который с ним был, я уже не помню, как его там величать, но не суть важно. И я вот запомнил его слова про вот это оргстекло. И когда я дачу-то приобретал, там среди прочего хлама были вот такие вот полоски, ну там размером они, я не знаю, там с тетрадный листок, что ли. И там были вот такие вот такой вот ширины и, наверное, вот такой вот длины. И там были вот такие вот пластмассовые, я не знаю, это как бы образцы цвета лаковых ногтей, что ли. Ну, типа, как бы Golden Rose. Тут, я так понимаю, это номера цветов для лака. Вот. И я вспомнил его слова-то о том, что нужно брать с собой оргстекло. И действительно, меня это оргстекло очень хорошо на даче выручало. Буквально вот отломил кусочек, запалил обычной спичкой, если она не промокла. Если промокла, можно достать спичку лощеную, зажег, запалил буржуйку, хоп, все, огонь горит, как бы, и все готово. Поэтому при необходимости, я так думаю, сейчас надо будет заняться, вот эти вот у меня пока в запасе есть. Если, например, на сплав поплыл, один коробок отщипнул, закрутил его вон в какой-нибудь пакетик обычный. Все, с собой взял, как говорится, спички есть. И дополнительно взял с собой несколько вот этих вот ватных дисков. Ну и на всякий взял с собой непромыкаемую зажигалку. Ну и корсаров. Так, ворон отпугивать. При необходимости, вот, у меня еще тут наверное, 4, что ли, штучки. Вот, я думаю, сейчас воском пропитаю некоторые вещи. Особенно вот эти. И я вот не знаю, сухая горючка вообще промыкает или нет. Если, например, я ее распукурю и обмочу в воде, она потом зажжется или нет?
Или лучше, может быть, таблетку опустить также в воск, высушить, чтобы она не только пропиталась, но она по сути не пропитается, но хотя бы у ней будет снаружи вот эта вот оболочка защитная. Ну, как вариант. Возможно. И вот эти вот, я думаю, наверное, надо, скорее всего, их хотя бы скотчем обмотать, что ли. Или, может быть, их просто вытащить и положить в... Где у меня тут коробочек-то был? Положить вот в этот вот коробочек, наверное, будет логично. А в этом коробочке их залить воском. Я вот думаю, не помешает ли воск горению вот этой вот структуры, а то получится так, что как бы структура-то будет гореть под воском, да, пока воск расплавится, как бы самого огня не будет, и уже толчины-то от нее не будет. Потому что надо рассчитывать-то не только на мокрую погоду, но и на ветреную. Поэтому сейчас расплавлю воск и займусь. И надо будет еще мыло натереть с бензином. Смотрел ролики, там вообще воспламеняется очень здорово вот эта вот вещь. Поэтому я думаю все-таки ее сделать на всякий. Но опять же, вот эту всю банку с собой не потащишь. Поэтому у меня есть вот из-под гуталина вот такие вот баночки использованные. Я думаю, можно будет здесь в этой большой банке-то забодяжить это все. И частично переложить в маленькую баночку, чтобы можно было брать с собой. Ее взял с собой, щепкой какой-нибудь зачерпнул. Все, щепка готова. Взял вот какую-нибудь восковую спичку, фить, запалил. Вот эту вот штуку тоже. Хоп, запалил, все, костер горит. Как бы так. Все, отбой, конец связи.